Добрый день! Вы находитесь на канале магазина на дровах.ру. Меня зовут Григорий. Перед нами находится чугунная отопительная печь от компании Рубцовский литейный комбинат, модель ПМЧ-9АС Веста. Снимаем обзорное видео. ПМЧ-9АС Веста — это чугунная печь-камин с максимальной мощностью 10 кВт. С лицевой стороны в топку встроены 3 термостойких стекла, 2 небольших справа и слева и одно большое в топочную дверку. Сверху над топочной дверкой ручка регулировки подачи воздуха в верхнюю часть топки и на систему обдува стекла, благодаря чему стекло в топочной дверке практически не коптится. Снизу в топочной дверке ручка регулировки подачи воздуха в нижнюю часть топки. Ручка на топочной дверке с правой стороны, петли с левой стороны. Снизу под топочной дверки полочка, которая препятствует попаданию углей на пол при открывании топочной дверки. Ручка топочной дверки с крючком для поджатия и фиксации дверки в закрытом положении. С обратной стороны топочная дверка имеет уплотнитель для герметизации топки. Стекло в топочной дверке закреплено с помощью 4 точечных креплений. При открывании топочной дверки появляется доступ к зольному ящику. Так у нас топка выглядит изнутри. Топка большая, просторная, вместительная. Печь-камин топится сухими дровами либо топливными брикетами. Для использования дрова длиной 45 см вполне комфортны. Штатно патрубок для подключения дымохода расположен сверху. Диаметр подключаемого дымохода 150 мм. При необходимости патрубок для подключения дымохода и заглушка на задней стенке меняются местами. На задней стенке печи камина находится шильдик с заводской информацией. Получить более подробную информацию о печи-камине ПМЧ-9АС Веста, приобрести такую печь-камин по гуманной цене, а также все комплектующие для ее установки, и заказать саму установку можно на сайте на дровах.ру. Ссылка на сайт и телефон магазина будут в описании к видео. Ставьте лайки, оставляйте комментарии, подписывайтесь на канал. Спасибо за внимание, до свидания.